Вот такой у нас Новый год. Все приготовлено. Вот. Гирлянды. Ты отремонтировала их, да, Сань? Да, Вот. там другие. Слушай, ты как красиво нынче сделал. Нет, А с улицы знаешь, как красиво смотрится сейчас? Сваты домой. Идите, идите. Вот. Вчера поставили елку. Муж. А на улице дождик. Хотела включить, не нашла включательного там. А на улице дождь идет. Вся дорожка растаяла. Снег, считай, весь сошел. Вот. На улице дождик. Да. Все опять растаяло. 15 ноября. Погода как. Вот такая погодка. Идут дожди уже давно. И может быть даже всю ночь шел дождь. Вот такая погода. В общем, небо просветлело. Вон чернота ушла. Дожди прямо были, дожди. С утра что ты, Сань, сделал? Да вон. Ну покажи. Где? Вон, Свет смотри. включи. А, ну так видать. Нет. Света с него толку не будет. Вот он. Вот эти дни чем занимался. Этой осенью. Ну-ка, расскажи. Сань, иди поближе сюда. Утяжелители это на колеса. Утяжелители. Вот эти вот бетонные. Он их по осени, когда мы плитку это клали, ну, дорожки, он забетонировал вот эти тазики. Вот они, бетонные тяжести. Ты что, с утра меня И все, задаёл ты? железо там, вот это все. А что у тебя за волдырь? Ну, Саш, ты рассказывай. Животик, волдырь. Ну, пирог с щукой не доели. Щуки наелся. Да. Пирог, Сашка, вкусный был? Ну-ка скажи. Скажи, какой пирог был? А? Пирог вкусный был? Да. Очень вкусный был. Последнее я котам отдала. Да, сейчас они доели. В общем, вот это все подводил. Вот эти железяки-то вот эти вот как. Все настраивал, все приваривал. Чтобы все было нормально. Вот это все, вот эти вот железные. Все, короче, все это настроил и сегодня выкрасил. Вот этот черный, как оно называется. Вот, пропиткой. Все это и все. Сейчас будет подсыхать. И на следующий год вот это все готовое для того, чтобы боронить, пахать. Вот это его, как сказать, изобретение мужа. Вот оно. Изобретение мужа. Как говорится, готовим сани летом, а колеса он приготовил вот этой осенью. Октябрь, ноябрь. Вот. Приготовил колеса для пахоты. Ну, работа с землей. Боронить там. Все такое. Вот. Мощный, хороший колеса, тяжеловес, чтобы нормально все было. Вот это изобретение мужа. Прям молодец, молодец он этой осенью. Шел дождик. Сделал осенью он мне вот вешать белье.
Вот эту, а то 2 проволоки было. Сейчас я прям с удовольствием. Сколько надо, столько повешиваю. Хватает места. Тоже вот муж сделал осенью этой. Много, работы много он сделал. Плюс ухаживает за нашими этими животными, птицами. Да? Кто вас кормит? Хозяин вас кормит. Вас кормит хозяин. Вон птичка прилетела. Смотри, синичка или кто, Саш? Птичка вон на этом, рядом с нами улетела. Пись просит, что ли. Вот такая капель была. Надо вот убирать мелких. Но Их оставлять надо. надо теперь убирать. Гусаков я 3 всех оставлю пока. Пока непонятно, кто что. Угу. У них активности не стало, у них не это. Не это, не активные сейчас. Не несутся, не сидят. Все, весь снег растаял. Волк, вкусная щучка была, Он бегает за вкусная. нами, как это. Вкусная, Меня пирог всё ему утро достался. замучил. У пирог ему сегодня достался пирог, кусочек пирога достался от щуки. Щукой. Волкай. Волк, иди на колесий мальчик. Волкай. Колесий мальчик. Любит. Шарик, ну, Хозяина страшно любит. волкай. Иди на колесий мальчик. Сколько в лавку покрасил муж. Да. Да дофига работы что сделал. Дорожки-то здесь выделал. Все. Вот это все. Ты ничего не складывал туда? Нет. Нет. Бочку в эту. О. Мангалы это самое покрасил, отшлифовал. Бочку отшлифовал, покрасил. Умывальник, слив сделал, слив выкопал. Вот это все осенью. Вот сейчас оттаяло, все видать. Слив все готовый на это. Все покрашено, все. Вот это все сварил, вот этот как столик-то вот этот для умывальника-то. Вот. Слив выкопал там. 2 колеса у него там. Вот. Все замечательно. Вот сколько работы сделал осенью. Ну, небо чистое, причем вон птица залетала. Вон вся чернота там. Вот. Вчера был алый какой-то закат. Я не успела, но я в окно видела. Не успела снять. Дует ветер. Дует ветер. И ветер принесет нам, конечно же, погоду. Какую нам принесет ветер погоду, одному Богу известно. Вот так. Волк, эти мой холёсий мальчик. Нам всем хорошо, тепло, хорошо. Эти. Сытненько с щучкой-то. Еще у меня щучки есть. Но небольшие, правда. Можно уху сварить еще. А можно и, конечно, котлетки. Посмотрю. Вот. Всем приятного денечка. Дай Бог. Ветер перемен погоды.